У 21-му сторіччі музеї також змінюють своє обличчя і все більше інтегруються у сучасний арт-процес. Щоб довести вам це, ми приїхали на виставку до Київського музею російського мистецтва. Постійні експозиції Київського музею російського мистецтва поряд із класичними творами експоновано роботи сучасних українських художників. Ця естетична провокація відтворена у музеї у рамках бійнала сучасного мистецтва. Подібний експеримент у цьому музеї проводять вперше. Art City пропонує вам відвідати онлайн екскурсію по надзвичайній експозиції, просто комфортно сидячи на дивані. Мы всегда позиционируем себя таким образом, что мы открыты для современного художественного пространства. Очень хотелось э, впервые в музее сделать, ну, если хотите, такую сшибку. То есть э, в тело э, постоянной экспозиции ввести современные работы. До экспозиции музею потрапило 12 работ украинских сучасных митцов, таких как Анатолий Криволап, Петро Лебединец, Матвей Вайсберг, Александр Дубовик и другие. конечно, давали приоритеты вот разным поколениям. То есть мы попытались современному зрителю представить все те пластические инновации, ну основные линии, которые присутствуют сегодня на художественной сцене Украины. Это работы, которые представляют широкие, широкие пластические инновации, которые уже э, цеть, были найдены художниками в двадцатом веке. Все они объединены тем, что прежде всего это очень уважительные отношения к живописи, к святому ремеслу. То есть они все выполнены в технике живописи, во-первых. А во-вторых, они являются являют собой форму станковой картины, как и классические произведения. Вот в привязке мы руководствовались очень ну, разными задачами. Где-то работы перекликаются, может быть, и отдаленно, напоминают композицию, какие-то, может быть, мотивы, может быть, жанры которые представлены в том или ином зале. Где-то мы вводили по принципу тематики. Мы провоцируем зрителя на расширение неких познаний, эстетических каких-то программ, эстетических приоритетов, пластических инноваций. Ну що ж, захоплюючи експеримент, тепер пропонуємо швиденьку екскурсію по музею для того, щоб на власні очі побачити дивну експозицію, не виходячи з дома. Не пропустіть, адже ця прогулянка для вас буде неймовірно цікавою, корисною та ще й безкоштовною. Но мы решили работы художников, которые представляют объединение «Живописный заповедник» и которые отданы пластицизму полностью, представить именно вот в этих классических залах, где все произведения вот так очень иллюзорно, точно выполнены в светотеневой манере. И, конечно же, это та техника, та манера, которая прежде всего известна зрителю. передвижники, в частности, Крамской, конечно же, Ге, их волновала и христианская тематика, и они немало писали работ на эту тему. И если мы посмотрим внимательно на работу Матвея Вайсберга, то мы э, увидим сцену возвращения, повернения. Конечно же, возникают какие-то, может быть, ассоциации с искусством классическим, может быть, с э, даже работой Рембранта «Возвращение блудного сына». Другие конкураторы выставки разместили две работы Олександра Дубовика и Бориса Егиазаряна. Если работа Бори и Егиазаряна э, введена в контекст иконы по принципу э, иконографическому, она называется «Отечество», но сделана она э, по-своему очень декоративно, ярко, вот и она тут занимает свое достойное место. И символы видны христианские, то есть все присутствует. А э, работа Александра Дубовика кажется совершенно невероятной в контексте иконы, но если. Э... Мы потратим время на размышление на рассматривание этой работы то мы увидим что здесь есть и пятна чистого спектрального цвета яркого которые художники раньше использовали в иконе мы увидим такие элементы которые отдаленно напоминают лещадки в иконе элементы, которые говорят о трудностях духовного восхождения. Вот. Наконец, мы понимаем, что художник оперирует языком знаков, символов, каких-то новых элементов в абстрактной картине, которыми он заменяет обычные предметы видимого реального мира. Галина Неледова. Совершенно место как будто бы этой работы. Нестеров обращается в очень многих своих работах к христианской тематике, и как раз в работе Галины Неледовы такая вот очень личностная, индивидуальная интерпретация вот этой тематики. И, конечно же, она, наверное, должна поразить зрителя своим пластицизмом, когда в одной практически гамме цветовой тонов, художница выявляет ну, то, что называется пластику. Очень важно не только ведь, чтобы зритель воспринимал сюжетные какие-то аналогии. Это самое важное, чтобы, наконец, может быть, он понял, что независимо от личностной индивидуального подхода, от личностной какой-то интерпретации, и особенно от эстетики, и стилистики живописной, можно работать разным языком, но можно приходить. Сканіми тим же істин. Тож глядач має унікальну можливість порівняти творчість майстрів минулих сторіч з творчістю сучасних авторів. Приходьте до музею знайомитися з сучасним мистецтвом у контексті класичного, доки є така можливість. А арт сіті і надалі даруватиме вам онлайн екскурсії.